Здравствуйте, ребята! Вы на канале Даша Стар. Сегодня я вам покажу Ферби Бум. Я его недавно купила. <толкнула> Еще Ферби Бум есть наклейки Ферби Бум. Like, uh, like, like. Такая наклейка. разные фэрбэбом, поэтому к ним надо всегда подбирать правильное приложение. К этому фэрбэбому, например, нужно такое like... приложение. Это инструкция. Ah, вот такое. Видите, вот здесь. На обратной стороне нужно записывать имена каждого ребенка фэрбэбома. Итак, сейчас я вам покажу приложение Фербибу. Приложение Ферби должно быть. Вот таким видите тут ферби бум нарисовано такое приложение как бы бум должно быть you У тут есть игра 1, игра 2, игра 3. Oh, go, go, go. Go, go, go. У меня тут есть игра 2, игра 1. Давайте no сыграем в игру 1. Что тут приходится сканировать одну бутылку вначале? Сканер вот здесь. Сейчас мы будем играть. нашему фербу сейчас нужно... нужно вылечить ему нужно принять ванную ходить в туалет покушать итак давайте как это все работает ставим Керби Бум 10 сантиметров. Теперь включаем сначала, чтобы его вылечить. нарисован такой черт без сканер, смотрите. Видите, вот тут черт нарисованы такая синяя линия. Это сканер, чтобы узнать, какой он будет У него проблем с сердцем. У него сердце Это очень плохо. Попро... Давайте попробуем смешать что-нибудь липкое с чем-нибудь шипучим. Липкое шипучим. Хм. Убираем нажимаем на мед и где такая газировка теперь нажимаем на глаз тут появится такой и что будет училась специальное лекарство ее вольфербуб Но мы все равно его проверим опять. До сих пор. Снова смеживаем то же самое. У него все прошло. Oh, okay. Теперь, чтобы вернуться обратно, нажимаем на стрелочку и нажимаем громкость. Oh, okay. Давайте теперь сделаем так, чтобы он сходил в туалет. Вот. Нажимаем на крышечку, тогда он входит. еще раз туалет То же самое делаем другое. Еще у него там вот, есть малыш, с ним можно делать то же самое. А еще можно скачать тоже не только Ферби Бум. На этом все. Всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Пока-пока.